Всем привет! И еще раз, я уже отвыступала один концерт, да, я не показала, как я вышла на улицу. У меня это не заснялось, шик. Я уже отвыступала один раз. Сейчас буду выступать там, где будет мой класс. Вот так. Пожелайте мне удачи. Это мой братан Фея. Что, все без родителей, что ли? Ну да. И она пошла там погуляла с ними. Потом мы это самое ушли. Там последний день Азию тут. Ага, ну да, быстро переоделись. Ну видишь, Я не было понимаю, раньше. что Что вы. вы Не, ну баловали? у меня Ева хотела просто. Я думала, что просто типа королевы взрослые уже не хотят. И все, она, ты знаешь, Ну, может, Юля не видела, мы-то видели. Одно и Что? то же нет, ну моя видели. мама да. просто с удовольствием, она веселилась, она танцевала. Ну, вот так, правильно. она ж замечательное место. Привет, ребята! Такая А вот я в зеркале. Короче, слышишь, такая бомба, и так все хорошо. Короче, и это самое, всем говорит, очень понравилось. Я же такая стою, это она, ой, это как-то хорошо. Я сейчас выходила только, потом села, чтобы ты не тревожил. И женщина сама. Всем пока! Уже увидимся на пижамной вечеринке.